тем, что у нас изменилась конструкция, это уже говорит, значит, один фартук ушел, ушло два отреза закрепленных, там стоит приворотных, ушла полуметровая труба, не поставили, ушла метровая труба, вместо них поставили два отвода вот таких. Ну, знакомых. Соответственно, что поменялось? Минус 11 10 минут и плюс 1436. Это до соглашения договора. Так, вот тут подписываете? Да, подписываем. Сначала подпись ставим. Самое приятное на все. Так, теперь вот здесь.